Зверь. Посмотри, там что-то найдешь. О, там тоже хорошо. Крючок возьми. О, через леску. Давай через леску. Хороший. Пошел. Вот сюда. Пошли сюда. Блин, хуёво тут. На одном крючке. За верхнюю губу. Зашел он где-то. Ну я смотрю, тоже дрыгается. О, он замотал. Да? Вот брать. Да, паучок снимет. Отсекай. Съемка идет, идет. Идет съемка. Ну, это лучше туда. Как осетр, блин. Он замотан. Не знаю, не вижу. Может, посмотрим. Я цепился. Червончик. Бабушка не ходит. Вытаскивай. Тебе еще на килограмм карпика. Есть. Смотри какой, да? Тут. Ну, мой садок, я буду. Так. Смотри, чешуя как у карпа. Так.
самка, наверное. Видишь, внизу. И кремня, может. Ну, кремня. Вообще, дернул. Так, 7600. Да. Вон. Килограмм 8. Извини, 10. Ну что, может, взвесим не свой. Ну, потом может. Потом придется, может, толстого. Ну, пошел я стоит. Червонит. Червонит. 10 килограмм. Или амур на 7 кусков. Губы слабые. Серьезно. Че, не верит твоя? Сколько, думаю? 8450. 50, да. Ну да, конечно, снимаю. Думаю, что снимаю. Ладно, давай. Ну, 7 кусков. До сих пор. Карта, вот сейчас карта, я тебе говорю, на 8450. Поменьше. Мел. Килограмма 2. Да не, почти такой же. Леха есть. Чё, нормально? Вот и проснулся наш карт. Полторашка, да? Ну да. Видишь, или старая. К себе кинешь пока, хорошо? Вот так потом наперед. Ну так, килограмм. Зверь. Посмотри, там что-то найдешь. Интересно. О, там тоже, да. Сухая.
Крючок возьми. Ну, приятно. Ну да. Ну, сейчас еще. До 15. Ну, говорят, 15, значит 15. Ну да. Не так не гнул, Не, ну. ну как? Дёрнул, ну как это Зверь. Посмотри, там что-то найдешь. Интересно. О, там тоже был. Сушил. Крючок возьми.